Возвращаемся в наш регион. Мирнинских шахтеров будут возить на багги. Месяц назад на руднике «Интернациональный» начали тестировать новую технику. Машина петербургского производства сделана специально по пожеланию компании «Алроса». За тестами новой машины наблюдала Анна Винокурова. Надежная, проходимая, мобильная, но при этом простая. Так свое детище характеризуют представители фирмы-производителя «Пик Майнинг». Именно они поставили мирнинским шахтерам новую машину для перевозки людей в шахте. При разработке багги петербургские конструкторы учли все пожелания представителей «Алроса». Пикар фирмы «Пик Майнинг» на руднике «Интернациональный» меньше месяца. Пока ее только испытывают, но сотрудники предприятия уже отмечают ее экономичность и мобильность. 1,5 года назад фирма «Пик Майнинг» предложила алмазникам приобрести у них багги. В январе на Интере ее уже начали тестировать. Сегодня машина отработала 33 моточаса и проехала 150 километров. Пока поломок не было, нужны моточасы. После моточасов будет видно, как она в дальнейшем себя покажет. Недостатков пока я не вижу, не нашел. Машина хорошая в эксплуатации. Одно из главных пожеланий алмазников – это доступные запчасти. Для багги, например, подходят детали от отечественного ВАЗа. Более того, почти все комплектующие для нее российского производства. У машины экономичность хорошая, повышает мобильность горного мастера, хорошая геометрическая проходимость и плавность хода. Уже в Мирном машину усовершенствовали. По правилам техники безопасности ее сделали более защищенной. Уже воочию получив машину, также ее осмотрев, обследовав, решили немного ее видоизменить. Не конструктив, а именно ее более защищенную сделали. То есть двери установили дополнительные, не двери, а стекла добавили, чтобы было защитные условия ее повысить. Соответственно, в принципе, больше ничего такого сильно мы не дорабатывали. В период, когда сама машина разрабатывалась на заводе, они постоянно с нами находились в тесном контакте. Багги «Алроса» пока не выкупила. На период испытания, а это 1 год, алмазная компания будет выплачивать за нее аренду. Если машина не устроит алмазников, ее вернут обратно. Итоговую оценку ее работе дадут специалисты, которые сейчас используют ее на подземных горизонтах Интера. Анна Винокурова, Илья Засухин, телеканал «Алмазный край».